маленькая, но мощная Bluetooth-колонка. Распакуем беспроводную колонку Go 3 от JBL в сине-голубом исполнении. В комплекте с ней идет кабель Type-C для зарядки и документация. Это очень компактная портативная модель весом около 200 грамм. Пластиковый корпус покрыт приятной сетчатой тканью. Колонка не боится ни воды, ни пыли благодаря защите по стандарту IP67, а для удобной переноски на торце имеется мягкая петелька. Рядом с петелькой порт Type-C для зарядки. Сверху кнопки управления воспроизведением и громкостью. На другом торце кнопка включения и сопряжения, а также светодиодный индикатор работы. С одного из торцов предусмотрены резиновые ножки для устойчивости. Сзади резиновая площадка, чтобы колонку можно было класть на поверхность тыльной стороной. За звук отвечает излучатель размером 43 на 47 мм. Акустическая мощность составляет 4,2 Вт, а диапазон воспроизводимых частот от 110 Гц до 20 кГц. Имеется модуль Bluetooth версии 5.1. Емкость встроенного аккумулятора 2,7 Вт-часов. Время автономной работы около 5 часов на максимальной громкости. Время полной зарядки до 2,5 часов. Что в итоге? Это компактная защищенная колонка с хорошей автономностью и фирменным звучанием JBL.